И нам не господа. Сеньор, надо поразмыслить тут. Я из бедняков, а первым делом закон заплатит жизнью. Это А это жизнь, вы, землю, ваши. Они лишь грабят, топчут, Пора нам отомстить тиранам нашим. я могу законно не но голоса не нужно. У женщины есть право стон. Узнали вы меня? Боже мой! Дочь моя, ты ли это? Ты не узнал Лаврентию? Я на тебя сейчас настолько не похожа, что вы не узнаете? Дочь моя. Я больше тебе не дочь. Да почему же, голубка? Причин довольно. И главная причина та, что ты насильником позволил меня трусил, меня у хищников не отнял. Я не успела выйти замуж, я не была женой Фронтоса. И потому не он, а ты за честь свою ступиться должен. Пока справляемая свадьба не завершилась в брачной ночи, Отец невесты, а не муж, ее защитник по закону. Ведь если я купила жемчуг, но мне он на руки не отдан, и я ответственность несу. Логать. За морские волны. Вы, дикари, они испанцы, трусишки, зайчи отроди. Несчастные, не вы их ваших чужим мужчинам отдаете. К чему вы носите мечи? Подвесьте сбоку веретена. Клянусь вам, я устрою так, что сами женщины омоют свою запятную честь крови тиранов пироломных, а вас оставят в дураках. Бобьем! Obrigado. Yeah.